Так, наша тема – это продолжение того, что мы уже проходили. Как тема наша называется? Откровение и тайны книги Бытия. 3 глава, 14 стих. «И сказал Господь Бог змей, за то, что ты сделал это, проклят ты перед всеми скотами и перед всеми зверями. Ты будешь ходить на чреве твоем, будешь есть прах во все дни жизни твоей. И вражду положу между тобою и между женой, и между семени твоим и между семени ее. Оно будет поражать тебя в голову, оно, семя, а ты будешь жалить его в пяту». Жене же Бог сказал: умножая умножи скорбь твою беременности твоей. Дальше. К мужу твоему влечение твое, и он будет господство над тобою. Потом Господь поговорит также с Адамом: в поте лица твоего будешь есть хлеб, доколе не возвратится в землю, из которой ты взят. И дальше 21 стих мы читаем: «И сделал Господь Бог для Адама и Евы, Он сделал одежды кожаные и одел их. И после этого Он выселил их с сада». Итак, я начну снизу и поднимусь. 21 стих. Бог сделал кожаные одежды. Скажи, сделал. Итак, неправильно, когда люди говорят, что Бог убил животное. Это было как жертвоприношение ему самому. И снял шкуры и одел. В Библии так не написано. Нет такого. Бог никого никогда не убивал. Написано, Он сделал. Вы должны понимать логику Бога. Бог — это жизнь. Он всегда действует, работает и делает. Когда написано, что в 7-й день Он отдохнул, Он вошел в покой. Мы же говорили об этом. Относительно тот план, который Он имел о сотворении Вселенной. На самом деле, после этого, вы будете видеть, Он всегда что-то делает. Жизнь всегда бурлит. Бог не может быть спокойным. Он не мыслит себе, то спокойно, так что ничего не делает, не получается. Понимаем, да? И поэтому после этого, из-за того, что они обнаружили себя голыми, вы помните, о чем мы говорили, Бог сделал для них кожаную одежду. Выбрал Господь материал, откуда Он взял эту кожу, Он не снял это с животного. Он сделал это. Это сверхъестественная была одежда, дали ему. Нигде написано о крови или о убиении животных. Нет такого. Это то, что некоторые, как-то решили. Дальше, мы понимаемся дальше. Там мы читали также, что я беру самые такие вещи, где есть откровения и некоторые тайны. А то, что вы знаете, я не буду касаться. Есть, между прочим, обычные реплики Бога, которые не требуют иногда истолкования. Там мы читаем, что к мужу твоему влечение твое, и он будет господствовать над тобою. То есть, на самом деле, когда Бог, я скоро опять буду читать об этом, как Бог сотворил Адама и Еву, Он сотворил человека. Тот человек. Да, когда Он внедрил их в тело на землю, там была своя субординация. Бог что-то имел в виду. Но эта субординация не означала, что кто-то круче. То есть, по логике Бога, если Бог призвал меня совершать какую-то работу, и Он дает мне человека, который Он назвал помощник мне, у Бога помощник не означает ниже. Вы со мной? Означает дополнение. То есть, когда говорят, ты мне помощник, это не в унижении. У нас в унижении, как будто он всегда должен быть ниже. На самом деле, у Бога не так. Поэтому Ева до этого не могла попасть под господство мужа. Но из-за греха, после грехопадения, Бог сказал, теперь-то
он будет господствовать над тобой. Это значит, этого не было так. Ну, там написано в Библии. Значит, это искажение произошло из-за греха. То есть Ева могла быть такая же полноценная в рассуждении, дополняя мужу. Но не то, что она ничего не знает, ничего не может. И физически не способна ни к чему. Не было так. Это стало так, даже физически женщины стали слабее мужчин. Это стало так после грехопадения. Поэтому Бог говорит, теперь влечение твое будет муж твоему, а вообще он теперь начнет господствовать над тобой. До этого они получили одно задание, чтобы они оба господствовали над миром. То есть никто не должен быть господствовать друг на друга. Но из-за грехопадения что-то изменилось. Они теперь даже господствуют над миром. У них уже, скорее всего, не получится, но внутри их, между ними Бог сказал, теперь муж будет господствовать над тобою. Да? Слава Господу. Но когда мы приходим во Христе в будущее, да, в будущее, Христос нигде не будет говорить, что муж будет господствовать над женой. Мы поднимаемся дальше. Там мы читали, Господь сказал зме, что вражду положу, и мы с вами установили, поняли на Священном Писании, что война, эта война положил Бог. Вообще, когда дьявол спустился на землю, начал искушать землю или людей, у него в мыслях не было воевать. На самом деле, сам Люцифер, прежде чем быть сатаной, он не был сделан для войны. По сути, от начала в ангельской природе он не есть воинствующий. Воинствующий – это Михаил. И те, которые Бог дал ему. То есть этот Люцифер, он назван даже не ангелом, а херувим. У него были совершенно другие функции. Поэтому он не был сделан для войны. Поэтому, когда Господь сказал войну положу, это было даже отчасти наказание Люцифера. Потому что он любил мир, парит в Эдеме. Но теперь Господь сказал, и мир у тебя даже не будет на земле. Но поскольку и вы, люди, решили тоже слушаться ему, поэтому и вам тоже мир не будет. Но война была, с одной стороны, как наказание, но больше всего было как способ решения проблем. Потому что после грехопадения враг начал иметь влияние над Вселенной и над людьми. И чтобы выйти из-под влияния дьявола и созидать опять человеческое царство отдельно, только под руководством Бога, выйти уже словами не получится. Придется что делать? Воевать, чтобы выйти из рабства. Вот оттуда и Бог видит, что все равно так произойдет. Поэтому он провозгласил войну. Война между кем и кем? Там написано, войну положу между тобой и женой. Будьте внимательны, пожалуйста. О какой женщине идет речь? Когда вы посмотрите в Библии, до смерти Адама и Евы, женщина здесь, как будто бы речь идет о Еве. Правда? Но Ева, в Библии где написано, чтобы она совершала духовную битву. Это значит, что в лице Евы Господь кого-то имел в виду. Правда? Что это за жена? Итак, вы должны помнить, что книга Бытия, особенно до 7 главы, это пророческая книга. Бог говорил, показывал Моисею пророческое помазание, потом он все это написал. Поэтому некоторые вещи это иносказание. Это не буквально. Потому что вы не найдете эту женщину, это Еву, которая изгоняет бесов или наезжает на дьявола. Но даже она, наверное, дьявола не видит в лицо. А что за война? Что за женщина? Что за жена? Жена здесь означает женщина. То есть в лице первой женщины, которая Ева, Господь кого-то имел в виду. Кто-то скажет, наверняка это все женщины взяты. Если это так, почему тогда и мужчины тоже вовлечены в эту битву? То есть речь не о женщине, только идет речь.
То есть кого-то Господь имел в виду. На самом деле, истолкование этого местописания указывает на два момента. Первый момент – это Израиль. Израиль в пророческом помазании назван как невеста-жена, которая будет вынашивать семя. Иногда Господь, когда Он говорит о каком-то народе, Он может использовать слово «жена» или «женщина». Это значит, этот род будет распространяться, рождать, давать жизнь. Это с одной стороны. И в этом ключе получается, что Господь получил войну. Эта война на самом деле будет иметь место в будущем. Не во времена Адама и Евы. Поэтому вы не видите во времена Адама и Евы, чтобы дьявол где-то выступал, или демоны где-то связывали кого-то. Нету. Да, мы будем видеть, как дети Адама будут убивать друг друга. Об этом будем читать сегодня. Но как будто бы там сатана не фигурирует. Даже когда Господь провозглашает наказание или чуть-чуть ругает Каина, вы не услышите, что Господь мимоходом заговорил о бесах, или о сатане, или о звере. Нету. Как будто бы сатана и эта змея, как будто бы нету. Там идет всегда речь только Бог с человеком, Бог с Авелем, Бог с Каином, Бог с Авраамом. Почему? Это значит, что эта война, на самом деле, это война, которая будет позже. Дальше. Там написано, войну положу между тобою и женой. С другой стороны, это местописание также можно понять пророчески, что и среди Израиля, или говоря о народе израильском, который будет вынашивать семя, можно отождествить этот народ с одной женщиной, которая физически будет вынашивать семя. Это кто? Мария. Да? То есть пророчески мы имеем в виду, Бог имел в виду народ израильский. Но среди народа израильского мы имеем в виду конкретно плод, конкретно женщина, конкретно Ева, которая есть Мария. Понимаем, да? С другой стороны, есть змей. Я уже говорил об этом, что это змей не сначала видно, что это физический змей, который Бог говорит, что ты будешь есть прах, ты будешь ходить по деревьям, на тебя будут наступать. Да, все так она и есть. Но это между прочим. На самом деле, пророческое изречение Бог указывает на, как бы в лице змеи, Он говорит о некой личности. На самом деле, именно те личности, которые инспирировали змеи, чтобы змей подошел или подошла к людям и искусил их. Потому что это искушение не от самой змеи появилось. Кто-то инспирировал, и мы знаем кто. Он был брошен с неба, и он пришел, инспирировал змей, из-за того, что змей имеет мудрость, и змей вышел к людям. Так что, говоря змей, Господь не только физические животные наказывает, но на самом деле большое наказание Он высвобождает на того или на тех, которые стояли за змей. А это кто? Дьявол. Там написано, что войну положу между женой и тобою. Между семени ее и семени твои. Это обращение обращено к змее. Стало быть, что в лице змеи Господь говорит о той первоначальной личности, которая инспирировала змеи. Так, мы с вами понимаем, что это сатана. Ну, сатана. Хорошо. Если так, то мы увидим скоро, что сатана назван змеей в Откровении. Он назван драконом, и он тоже назван змеей. То есть, в данном случае, Откровение будет отождествлять сатану с тем животным,
или присмыкающийся, который он использовал, чтобы искусить людей. Поэтому имя или название это присмыкающийся Бог переносит на ту личность. Они стали как бы одна команда. Ее имя или его имя это его имя. Поэтому в будущем сатана будет назван змеей. Понимаете, да? То есть пророческая перспектива на будущее, связана с этой войной, Господь уже имел в виду тем, кто были за спиной змей, это сатана, который также будет назван змей. Дальше. Хорошо. Если будет война между Израилем и сатаной, и семя Израиля, или семя Марии, и семя змей, там же написано, между тобою и ею, и между семени жены и семени змей. Значит, у змей будет семя. Это значит, что речь не идет о присмыкающемся животном, которое развивается на земле. Если Бог указал на сатана, значит, у сатана будет тоже семя. Значит, сатана будет рожать. Параллельно мы идем. А что это за семя, которое выйдет из сатаны? Потому что там написано между женой и змей. И потом между семени жены и семени змей. То есть семени это то, что выходит из змей. Вы со мной? То есть война, прежде всего, не только против змей, сатану, но и семени. Семени это как бы, змееныш, те, которые выйдут из него. Значит, у сатаны будет потомство. Что это за потомство у сатаны? Итак, пророческий взгляд на это слово, это более запутанная вещь. Но Бог открыл нам это, мы знаем. Смотрите, есть разные аспекты личности, которые являются семени сатаны. Семя сатаны. Есть разные аспекты личности. Или есть один аспект личности, который является семя жены, и это семя будет давать еще семя. Или семена. Давайте откроем книгу Откровения. Видите, мы не можем понимать бытие, если мы не понимаем какой-то часть книги Откровения. Я читаю 12 главу. Здесь более иллюстрировано, более точно. Слушайте, там мы читаем 12 главу с 19 стиха. Итак, веселитесь небеса и обитающие на них. Значит, до этого веселья не было в полноте. Кто-то там находился. Горы теперь, живущие на земле и на море, потому что к ним, к вам, живущие на море и на земле, сошел дьявол с великой яростью, зная, что немного ему времени остается. Слушайте, там написано, что сошел дьявол. Когда была война на небе, его звали Люцифер. Как только его прогнали оттуда, он спустил на землю, небо, Бог дал имя другое небесам, как они должны назвать эту личность. Теперь они перестали называть его Люцифером. Они стали звать его кого? Дьяволом. Дальше. Когда дракон увидел, что низвержен на землю дракон. Тут появляется другое имя еще. То есть этот дьявол и есть дракон. На самом деле, имя дьявола иллюстрируется как дракон. Что делает дракон? Или как дышит дракон? Или когда дракон в ярость, что выходит из его рта? Огонь. Чуждый огонь. То есть имя дьявола означает богохульник. Тот, кто говорит огненно надутые слова против Бога и против всего Божьего. Это связано с гордостью, связано с высокомерием, связано с противлением Бога. Вот это имя. И иллюстрируется всегда через
дракон. И когда дракон увидит, что упали на землю, начал что делать? Преследовать жену. Вы слышали об этом? Это жена, о которой говорится в Бытие, который на самом деле есть народ израильский, который Бог отделил для себя, чтобы они вынашивали в этом народе Мессия, который родится. Но в будущее все это рождение от этого народа будет сфокусировано на одной личности, да, сестра Оля, на одной личности, которая есть Мария. Хорошо. Поэтому там мы читаем, что начали преследовать жену. На самом деле мы понимаем, о какой жене идет речь. Это народ Израиля. То есть дьявол положил как бы цель, чтобы сокрушить этот народ. Преследовал. О, это очень интересная книга. Смотрите. Потому что женщина, эта жена, надлежали ей родить кого? Младенца. Это и есть то семя, о котором говорится там. Сатана знает, что если младенец родится, меня не сдобровать. Надо разрушить эту жену. Но Бог заявил о войне. И в этой войне Бог показал некое преимущество жене. Сказал, ты всего лишь будешь жалить твою пету. Ее в пету. Но она будет наступать на голову. То есть Бог, даже объявляя войну, Он уже дал преимущество Израилю. Поэтому Сатана чинил, жалить пету означает ставить препятствие и противление. Чтобы все планы, то, к чему человек идет или народ идет, все было провально, чтобы человек не достигал цели. А наступать означает разрушать. Понимаем, да? Брать верх и контроль. Поэтому это то, что мы видим, что происходило с народом израильским. Когда это началось? Это началось, ну, можно сказать, что от Авраама. И это усилилось именно, когда они уже были в Египте. И вывести их оттуда, это был разгар пик войны. На самом деле, это была не война между Моисеем или народом Божьим с египтянами. Это была война богов. Эта война была между именно помазание Иисуса Христа, пророческое помазание, которое было в Моисее и в этом народе, и Сатана, который тогда понимал много идолов, и Египет был как центр колдовства, оккультизма и демонстрации бесовской силы. Вот это была та война. И те казни 10, которые были там, 9, это те казни была демонстрация превосходства помазания Бога через свой народ. Аминь? Хорошо. И мы видим, что начали преследовать. Смотрите, есть одна фраза здесь, которая часто невозможно это понять. Даны были этой женщине 2 крылья большого орла, чтобы она летала в пустыне. Когда народ Божий вышел из Египта, вы не увидите, что они летали. Они вообще ходили, и у них были трудности, потому что они роптали, там был голод, и порой воды нету. О чем говорится? Это пророческое изречение. 2 крылья орла означает, они были водимы пророческим помазанием. Орел указывает на помазание. 2 крылья орла – это действие пророческого помазания. В данном случае мы знаем, через кого. Это было через Моисея и ангелы, которые были с Моисеем. И дальше мы читаем. И когда они летали, когда жена летала, да? Это что-то. Чтобы идти в свое место, где Бог будет питать его, это обетованная земля, которая говорит, что-то молоко и мед. Где Бог будет питать его. Потому что Бог так сказал, я дам землю, и там буду питать вас. Дальше. В продолжении времен и полвремени, это пророческий срок, который они должны были принижили. Христос придет. Дальше. И пустили змей и спас, вот это очень интересно, вслед жене. Следом за женой пустили чего? Воду, как река. Дабы увлечь ее рекой.
Помните, что речь прежде всего не идет об одной женщине, речь идет о народе, который выходит из Египта. И дьявол что делает? Направляет через оккультизм что? Реку. Что это за река такая? Мы не видим, что народ Израиль идет от фараона, и за ним как бы река. Мы это не видим. Но тут написано, что именно дьявол в то время, сверхъестественным образом, он использовал реку. То есть то, что он использовал, инструмент, который он использовал, орудие, которое он использовал, чтобы остановить, чтобы продолжать держать в рабстве, называется в пророческом помазании река. Или вода, как река. Ну хорошо, я не буду утверждать вас. Смотрите, на самом деле мы видим, что когда они выходили, да, фараон посылал за ним кого? Армию свою. И на эта армия и в пророческом помазании называется вода, как река. Слушайте, там написано, но земля открыла уст свои и помогла жене, то есть этому народу. Каким образом? Мы-то знаем, что помогло этому народу, чтобы они оторвались от воинства фараона. Что? Вода. Теперь увидите, что в пророческом стиле написано, что армия, которую преследовала, названа водой, как река. А сама вода, которая море, которая открылась, а потом потопила всех, называется земля. Вы еще говорите, что вы можете понимать пророческие речи? И проглотила чего? Армию или реку, которую дракон из паз своей пустил. Видите, да? Угу. И тогда рассвирепели дракон на жену. Все. На это и заканчивается. Но там есть запятая. И идет. И теперь этот дракон, после того, как он рассердился, потому что он не мог остановить, увлечь и убить. Они оторвались. Все. Теперь дальше мысли. На самом деле здесь должна быть точка. А тут написано, поставлено запятая. И пошел, чтобы вступить в брань с прочими от семени. Видите? Там написано, войну положу между женой и змей. Дальше. Между семени, то есть одно. Жены и семени. Змей. А тут написано, что дракон теперь пошел воевать с прочими от семени. То есть от жены вышло одно семя, и от этого одного семени вышло еще много семян. Написано прочие, их много. Прочие от семени. Кто они? Именно это те, кто сохраняет заповеди Божьи, и те, которые имеют свидетельство Иисусова. Аллилуйя. Я бы хотел, чтобы это учение услышали многие. Смотрите, сохраняющие заповеди Божьи и имеющие свидетельство — это две части семени. Два вида. Сохраняющие заповедь Божьи — это указывает на первый народ Божий. Тогда Христос еще наяву не пришел. Поэтому они жили как бы под лозунгом, да, сохранять заповедь Божию. И потом добавляется другой аспект. И те, кто имеют свидетельство Христов. Это второй аспект народа Божьего, который уже Бог приобрел себе через Христа. Но те и другие, они связаны в одном духе, и они все вышли от семени. Поэтому они есть прочие от семени. И что сделал враг? Когда дракон понял, что он не сможет разрушить этот народ, точка. Прошло время, тут есть просто запятая, на самом деле прошли веки и веки. Теперь он решил идти битвой против. Первый аспект семени, от семени, и второй аспект семена от семени. И поэтому эта битва до сегодняшнего дня продолжается. Он продолжает биться, воевать с прочими, их много. И мы с тобой туда попадаем. От
главное семени, который есть Иисус Христос. Аминь. Теперь вывод. Мы теперь поняли, с одной стороны, что жена дает семя, и у семя есть прочее от семени. От него входит много семени. Хорошо. Семя от семени похоже. Каждое семя дает семени по роду своему. Поэтому семя, которое есть Иисус Христос, дает, высвобождает, из него входят другие семени, которые похожи на него. Поэтому в духе вы все похожи на Аминь. Вы есть против семени, о чем написано. Но это со стороны жены. А со стороны змей, который назван дьяволом или драконом, что же вышло из него, который Бог будет называть вражду положу между тобою и ей, между твоими семенами. Семя жены мы поняли. А что такое семя дьявола? Поэтому есть именно такое учение. Поколение семени дьявола. Мы должны понимать, о чем идет речь. Итак, тут есть некоторые аспекты личности, которые являются семени дьявола. Самый первый аспект. Когда Господь Иисус был на земле, Он разговаривал с некоторыми фарисеями и саддукеями и прочим народом в теле. Однажды Он сказал: вы сыны дьявола, вы ехидны. Даже до этого, когда Иоанн Креститель крестил, приходят к нему много людей, разные. И однажды пришли фарисеи. Он восприветствовал их и сказал: о, кто внушил вам убегать от грядущего гнева? И он назвал им какими? Порождение, то есть по рождению. То есть те, которые родились от ехидны. То есть ехидны это змей. Означает, что люди, которые якобы Божьи, но они идут следом, живут по принципам дьявола, они есть по учению сатанизма, сатанистские, первой категории, которую Библия называет семени дьявола. Иисус сказал им прямо. Иоанн Креститель сказал им прямо. И однажды Евангелие от Иоанна 6 глава, 7 глава, когда Иисус будет говорить с ним более детально, они будут говорить: мы дети Авраамова, мы не были никогда в раба, и то, и другое. Иисус скажет: если Бог был бы ваш отец, вы приняли бы все, что я говорю. Но Бог не ваш отец. Ваш отец – дьявол. Как имеющий ангельская природа, небесная природа, дьявол не может рожать, как люди. Способны рожать, как мы на земле. У ангелов этого нету. Но есть другой способ высвобождать или находить личности и делать их похожи на себя. Вот этот способ в Библии называется тоже рождение. Понимаем, да? То есть люди, которые не внимают Бога, вроде они верующие, но внимают тому, кто говорит или распространяет плохие вещи. И они научаются так поступать. Бог называет их детьми дьявола. Поэтому, образно говоря, как дети змей. Это первая категория людей. Эти первые категории людей всегда будет на земле. Всегда будет. Поэтому в притче Иисуса мы читаем, когда Он сказал, что хозяин направляет своих рабов или своих служителей на Ниву. И когда они приходят, они видят плевел. И что еще? С пшеницу. И они в удивлении сказали: как? Ты же посеял доброе семя, которое указывает на пшеницу. А как же появились плевел, который указывает на прочее, на другой вид растений? Речь идет о душах человеческих. Иисус сказал: враг душ человеческих пришел ночью и посеял. То есть дьявол может формировать людей на земле. И именно эта формировка, тренировка, то, что он впитывает в людях,
от этого Библия называет этих людей семени змей, дети дьявола. Поэтому Иисус сказал им: мой отец, это не ваш отец, у вас другой отец. Ваш отец дьявол, он был человек-убийцем от начала, да? Вообще в нем нет истины. Он всегда говорит ложь, и он есть отец лжи. И вы хотите исполнить похоть вашего отца. Всякий раз, когда люди радуются убийствам, когда люди участвуют в убийствах, когда люди становятся убийцами, когда люди всегда зациклят на то, чтобы кого-то убить, они дети сатаны. Они могут ходить в церковь. Эти люди покруче ходили в церковь, чем мы с тобой. Конечно, тогда такой церкви не было, но они ходили в храме, они были учителями. Но Иисус говорит: вы порождение дьявола. Почему? И он сказал главную причину: вы хотите убить меня. Вы хотите убить меня. Каждый, кто стремится убивать служителей Бога, кто стремится убивать церкви, кто проклинает церковь, чтобы церковь не существовала, вообще она мешает, эти сектанты надо разгонять их. Знайте, там семья дьявола. Это первая категория людей, о которой Бог сказал, что войну положу. Поэтому вы видели, как фарисеи воевали с Иисусом. Это была духовная война. Все эти обвинения, за этим стоял сатана. Он использовал своих детей, чтобы сокрушить дела Божьи. Есть еще другой аспект сыны или семени змей дьявола. Это кто? Это бесы. Вы должны понимать, скоро я буду читать то, если время нам позволит, откуда второе поколение бесов появилось. Но первое поколение или второе поколение не важно. Все бесы, которые существовали и будут существовать, да, они находятся под контролем сатаны. Так получилось, что он оказался сильнее и мудрее всех. Но на самом деле он не мудрее всех их, то есть не сильнее всех их, он всего лишь мудрее всех их. Вот эта мудрость, которая была у него от начала, когда мы читали, что у него была красота и мудрость, которая превратилась в хитрость. Он и есть хитрее всех духов именно в царстве тьмы. Поэтому, введя его мудрость и хитрости, все духи, даже демоны, которые, образно говоря, физически сильнее его, они подчиняются ему. Именно они и являются вторая категория чего? Кого? Семени дьявола. Теперь мы можем вернуться к бытию. Вы поняли, да? Вот это Господь положил. Конечно, я знаю, что Адам и Ева не поняли, о чем идет речь. Потому что им отчасти касалось. Это больше касается тех, которые родились после. Конечно. Когда дьявол пошел, чтобы воевать с прочими от семени. Понимаете? Да? Это уже народ. Это народ, который через тысячи лет начали формироваться, народ израильский. И потом уже христиане появились через много-много тысяч лет, а Адам и Ева уже давно нету. Понимаете, да? То есть эта война была на самом деле в перспективе. Но это пророческая война. Эта война нацелена на то, чтобы семена от семени проявили Царство Божие и раздавили Царство тьму, чтобы и на земле он не установил свой престол, то есть враг, потому что земля отдан кому? Аминь. Мы услышим некоторые проповеди, где написано, что после грехопадения в саду Эдемском, что таким образом, через грех, Адам и Ева как бы отдали полномочия дьявола, и он стал хозяином земли. Не было такого и никогда не будет. Не было такого, никогда не будет. Он претендует на то, что будет Богом здесь, атакуя, используя хитрость, чтобы подавлять всех. Потому что даже если ему отдан, у него природа ангельская, они не сделаны были для земли. Вы меня понимаете? Конечно.
такая физическая, материальная земля и мир была сделан для людей, которые живут в теле с кровью и плоти. Понимаете? Поэтому даже сама логика нету здесь. То есть то, что он как бы, в кавычках, Бога века сего, речь не идет о том, что ему принадлежит по праву. Нет. Нет. Это вторжение, чтобы поработить всех и устроить якобы царство. Каким образом? Цель одна, чтобы доказать, что я тоже сильный, как ты. Кому? Иеговой. Вот и все мотивы. На самом деле люди не очень нужны сатане. Ему самое главное, используя кого угодно, хоть людей, хоть деньги, чтобы показать Богу свою значимость. Вот и все. Поэтому и земля током ему не очень нужна, потому что это материя, он не может жить здесь. Как это? Это невозможно просто. Мы понимаем, да? Поэтому, когда говорят, что вот передали ему ключи, теперь он тут господин ходит, это не так. Это не так. А почему написано, что он Бог века сего? Слово Бог не говорит о том, что ему принадлежит. Нет, это говорит о господстве. Господстве руководит, подавлять, управлять, контролировать. Вот об этом идет речь. Но даже этим он это не имеет права на это. Иначе Иисус не пришел бы, Иисус сказал, но он имеет право, что меня там делать. Он пришел, Господь, чтобы показать, что дьявол не имеет права здесь называться Богом. Это не его территория. Хорошо. Мы задержались чуть-чуть. Мы вернемся к бытию. Но касательно войны мы можем на это остановиться. Мы могли бы много еще сказать, но я думаю, что достаточно. Давайте откроем 4 главу Бытия. Книга Бытия, 4 глава. Теперь делается там как бы опять резюме. Адам познал жену свою, Еву, и она зачала, и родила Каина. И сказал, приобрела я человека от Бога. По сути, если мы вернемся чуть-чуть, как вы думаете, кто назвал эту женщину Евой? Адам. Когда Бог сотворил Адам и Еву, Ева не была названа Богом. Это Адам дал название или имя Ева. Он сказал, это Ева. И там объясняется, что она будет матерью всех живущих, в плоти на земле. То есть у Адама было откровение, что она будет рождать. Потому что рождения еще никогда не было. Потому что Адам мыслил, вы должны забывать, что Адам был чуть похож на Бога. То есть некоторые вещи он знал интуитивно, просто он это знает. Поэтому он изрекал это. На самом деле это Бог в нем говорил. Бог говорил Духом Святым. Поэтому Адам говорил вещи, которые сегодня мы используем, как будто бы это Бог это сделал или сказал. Это Адам говорил. Оставить отца и маму, да? И человек прилепится к жене. Кто об этом сказал? Адам, это не Бог, это Адам сказал. Это кость от кости моей. И он назвал Ева, сказал, она будет наречена Евой, потому что она будет рождать. То есть имя Ева, это не Бог дал, это Адам дал. Через это он указал, что через нее я буду воспроизводиться на земле, она будет давать жизнь. Понимаем, да? Теперь мы читаем 4 главу, что они что-то сделали и родили Каина. И именно Ева говорит, я приобрела человека от Господа. Дальше. Еще родили брата. Кто-то говорит, они близнецы. Они не были близнецами. Сначала родились, и спустя какое-то время родили Авеля. Слушайте меня, пожалуйста. И был Авель пастырем овец. И был Каин земледелец. Тут люди часто делают ошибку. Слово пастырь, которое вы читаете здесь, это не тот пастырь, который вы видите сегодня здесь. Пастырь означает пастух. Это просто, понимаете, те, которые передавали Библию нам, они выбирали такие слова всегда в духе святости. И все не так было. Все порой бывало хуже. Это слово означает всего лишь пастух. Один занимался землей,
другой занимался животными. То есть превозносить это слово живот, видеть, он был пастырем. Нет, это был всего лишь пастух. Как и будет все, и в основном, дети Авраама, и сам Авраам. Да? Бедуины, которые жили то здесь, то есть они пастухами были в основном. Вот. И прошло время, но я не буду читать детально, потому что вы эту историю хорошо знаете, что дети выросли спустя время, и они принесли дары. Еще опять здесь маленькая ошибка. Они не принесли десятину. Потому что десятина тогда не существовала. Понимаете, когда речь идет о десятине, все хотят взять десятину из бытия, где-то в саду не было такого. Потом я объясню, что такое десятина. От чего началась десятина? Смотрите. Десятина до этого, времена Адама и Ева, в самом деле, это было просто залог послушания. Такая десятина, которую мы даем сегодня, тогда Бог не требовал, это не нужно было. Смотрите. Дети выросли, они принесли дар. Это не десятина, это не пожертвование. Пожертвовать для чего? Кто-то говорит, потому что они жили в грехах. Нет. Пожертвование мы приносим Богу не потому, что мы грешники. Пожертвование не прикрывает грехи. Только если есть грех, надо получить что? Прощение, без жертвы. Пожертвование это вообще о чем-то другом говорит. Поэтому там написано, тут правильно написано, принесли дар. Что такое дар? Подарок. Для чего? Просто они хотели проявить признательность Бога, что они имеют жизнь, и они имеют способность работать, и сыты, и довольны. Вот признательность. Это был дар. Поэтому, принося этот дар, там не было какие-то условия, которые мы можем сегодня придумать в связи с пожертвованием и в связи с десятиной. Не было. Это было безусловный дар. Вообще, Бог не требовал это, не сказал, как это должно выглядеть. Вы со мной? Это было добровольно знак признания, признательности Богу. Но дальше мы читаем, что Бог посмотрел на Авеля. Приняли его и дар его. Потом он посмотрел на Каина. Не приняли Каина и дар его. Слушайте, Бог не посмотрел на дар прежде всего. Он посмотрел на их сердца. То есть Бог посмотрел на Авель, принял Авель и следом за ним. И что еще? Дар его. То есть фокус Бога был прежде всего не на даре, что правильный дар принесли. Нет, фокус Бога был на сердце, что правильное сердце принес дар. Понимаем, да? Поэтому апостол Павел, именно в книге Еврей, 11 главу, когда он будет говорить, называть это гимн верующий, гигант веры, как раз первый человек, который он иллюстрирует, это Авель. Там написано, верой Авель принес жертву лучше, который угодил Богу, нежели. Там, когда читается Местописание, иногда есть такие рассуждения, возникают такие рассуждения, что вот Авель занимался животными, поэтому он как раз принес кровь, да, жертву животных. Бог-то овощ не принимает, а тот принес овощ. Подождите, когда вы пойдете в книгу Второзакония, Левита, вы увидите, что Бог не только животные принимал, что люди по разным причинам могли приносить и птицы, и масло, и виноград. То есть они могли принести и муку. Теперь мы понимаем, что это дело не в этом. Просто надо Библию читать очень внимательно. То есть дело было не в крови. Как будто бы они родились под грехом от родителей, поэтому кровь только... Нет, эти дети не были виноваты пока. Были виноваты их родители. Они тут ни при чем.
Поэтому дело тут не в крови, умилосердиться Бога. Для чего? Не было такого. То есть, когда они принесли, это был знак благодарения и признательности Богу. Но вопрос был в сердце. И приход этих сердец к Богу был основан на вере или вере. Поэтому апостол Павел к евреям будет говорить: верой принес. Вера не прежде всего не связана с тем, что ты приносишь. Вера прежде всего связана с сердцем, конечно. То есть означает, что за это короткое время, когда родители рассказывали, как они были сотворены, откуда они появились, кто они такие, и что произошло между ними с Богом, и вообще есть Бог, и вообще Бог требует почтения, послушания, было одно сердце, которое усваивало все это. Поэтому, когда даже он принес, что бы он ни принес, Бог смотрит на сердце, которое что-то полагает у ног его. И он видел это сердце. Сказал, это сердце слышит все, что родители говорят ему обо мне. Он почитает меня, он боится меня, он любит меня. То есть он видит это сердце другое. Там была вера. А другое сердце Каина слышал, тоже брат слышал. Но в этом сердце было другое. То есть, скорее всего, некоторые вещи, которые родители говорили, он не воспринимал всерьез. Некоторые вещи, которые говорили по отношению к Богу, он пренебрегал. А вообще, он сомневался. Поэтому, когда нет веры, тогда на этом месте есть неверие, которое приходит из сомнения. Поэтому, когда он принес этот дар с этим сердцем, Бог презрел, посмотрел, сказал, нет, в том сердце, твое сердце неправильно перед мной. Поэтому и дар твой тоже. Я мог бы больше всего взять время, чтобы доказать, что это не пожертвование и не десятину. Много местописаний есть в Библии. Просто я сейчас не хочу утверждать вас. Я тоже хотел взять время, чтобы доказать, что дело не в крови, не в животное. Скажу вам, если брат купил бы животное хорошее у Авеля, перенес, я говорю вам, что результат были точно такие же. Дело не в том, что они принесли, прежде всего, дело было в их сердце. Кто-то слышал, приложили к этому сердцу, и была вера и почтение к Богу. А другой не был так. Потому что вы видите в будущем, когда будут говорить о Каине в Библии, в разных местописаниях, вы поймете, там дело в сердце. Дело в сердце. Хорошо. Мы идем дальше. После этого я обещал дойти до 6 главы. Трудная задача вы меня поставили. После этого вы знаете эту историю. Вот тут уже все идет элементарно, которые все знают. Тот заманил брата, да, и убил его. Бог сказал, грех лежит у двери. В бытие, когда Бог говорит о грехе, Он всегда отождествляет грех с кем? С дьяволом. Потому что именно дьявол принес грех на землю. Когда Бог говорит о грехе, Он всегда дает понимание, слушайте меня, пожалуйста, что даже несмотря на то, что дьявол на земле находится, трудится, чтобы свалить много чего, он не сильнее человека. Он сказал, грех лежит в двери, но ты что делаешь? Видите? Видите? То есть, в то время, несмотря на испорченное сердце Каина из-за неверия или сомнения по отношению к Богу, по отношению к тому, что родители рассказывали, у него все было внутренний духовный потенциал, чтобы взять верх над грехом. Значит, отказаться от того, что предлагает дьявол. Но по каким-то причинам, которые мы с вами знаем, он открыл сердце и допустил. Что он допустил в сердце? Огорчение. Слушайте меня, пожалуйста. В прошлый раз я говорил о сожалении. Когда и даже на небе будут говорить, вау, почему я не доделал это? Люди сожалеют.
Сожаление и огорчение, они как две стороны одной медали. Когда есть сожаление, есть еще шанс привлечь внимание Бога. Но когда есть огорчение, есть 99%, что ты привлекешь сатану. Огорчение всегда огорчение часто могут сделать нас уязвимыми для греха. Чаще всего огорчение ищет, кто виноват. А сожаление чаще всего может указывать только на себя. Что я не сделал, И как только тебе предлагают помощь, ты согласишься. Но если человек огорчен, он помощь не примет. Он ищет виноват и расправится с этим, кто виноват. Вот то, что произошло. Поэтому там написано, огорчение пришло в сердце. Огорчение может прийти по любому поводу к всем людям. Огорчение это еще не дьявол. Но огорчение может стать открытой дверью для того, чтобы дьявол направил тебя к греху. Поэтому огорчение это заноза, с чем надо бороться. Если ты проведешь несколько дней в огорчении по отношению к чему-то, обязательно ты согрешишь. Если ты не убил физически, ты убьешь в мыслях. Если не убил в мыслях, ты будешь продумывать, как это сделать, чтобы повредить того. Я покажу ему. Да поможет нам Бог. Потому что то, что стало толчком к тому, чтобы он убил брат, это огорчение. Огорчение дало доступ. Поэтому Бог использует другие фразы. Он говорит, грех лежит у двери. Как бы у порока двери. То есть, он еще не вошел в твоем сердце, но находится у двери твоего сердца. Как вы думаете, когда Господь говорит, дверь лежит у двери, это говорит, дверь его кирпичная? Нет. Сердце. То есть, чтобы грех вошел внутри, требуются некоторые рычаги. Один из мощнейших, который дьявол использует, или который он как бы ищет, видит в людях, это огорчение. Мы нас все могут огорчаться. Нету такого. Даже Иисус мог огорчаться. Бог огорчается, когда что-то не так. Но, если не бодрствовать над чувством, которое называется огорчение, не пройдет 2-3 дня. Ты обязательно согрешишь. Если не физически, то в словах. Если не в словах, то в мыслях. Огорчение сатана знает. Как только человек огорчен, это он становится добычей для него, чтобы использовать его в греха. Поэтому чаще всего вы видите, когда люди мстят, это из огорчения. Когда люди желают кому-то плохо, из огорчения. Когда люди совершают колдовские молитвы, из огорчения. Огорчение – это очень сильный мост к тому, чтобы грех вошел или прыгнул в наше сердце. И да не будет с нами так. И Бог сказал, господствуй. Но Он позволил огорчение мучить его несколько дней. И тогда результат вы читаете. Тут по-другому не может быть. Несколько дней огорчения, обязательно будет грех. И он привлек своего брата и убил его. Теперь эту историю уже не сложно. Вы знаете, как Бог сказал, слушайте, опять, да? Бог приходит и говорит, Каин, где брат твой Авель? Он ведет себя, как будто не знает, что произошло. Вам это не нравится, да? Он ведет себя, как будто не знает, что... Но Бог-то вездесущий. Ему не надо спрашивать. Но он спрашивает. Если в видении, или во сне, или в какое-то переживании в молитвах, вы слышите какой-то голос внутренний или наяву, спрашивает вас о вашей ситуации, знайте, всегда это Бог. Дьявол не спрашивает, дьявол прилагает мысли дальше. Поэтому, видите, когда Изавель, о ней буду говорить в будущем, более подробно, наехали на пророк Илии, Илья убегал и убежал. Даже ангелы кормили его. Но когда через 40 дней он вышел в одно определенное место на горе, Бог вышел к нему. Что Бог сказал? Илья, я вижу, как тебя не любят. Нет. Что он сказал? Что ты тут делаешь?
Он говорит, Господь, 40 дней молясь, кричал по дороге, забери душу мою, устал. Все выйдет, как будто Бог не слышит. И когда он пришел, он вышел и сказал, Илья, что ты тут делаешь? И он спросил, сколько раз? Не один раз, 3 раза. Вау, почему Бог? Разве ты не знаешь? Вы видите, это пророк что делает? Он повторяет, он говорит, жертвы твои разрушили, пророков твои убили, остался я один. Он не сказал, Господь, ты же все знаешь. Это наши молитвы. Они знают, как общаться с Богом. Как ты говоришь, Господь, ты же все знаешь, Господь замолчит. Это значит, ты не научен разговаривать с Ним. Конечно. Бог будет всегда задавать вопрос. Если в духе ты слышишь, с тебе задают вопрос, знай, всегда это Бог. Сатана не задает вопросы. А если он и задаст вопросы, скорее всего, это будет вопрос, который связан с тем, чтобы противоречить того, что уже сказал тебе Бог. Например, а подлинно ли сказали, что вы не должны есть ничего? Видите, он утрирует сразу и сразу говорит, а вам сказали, а подлинно ли? Нет. А если спрашивают, а что ты здесь делаешь? Почему ты плачешь? Почему ты сегодня решил поститься? Знай, всегда это Бог. Он спрашивает этой ситуации, зная почему. Главный мотив. Всегда это Бог. В Библии много мест Писания, где Бог спрашивает. Поэтому, видите, он выходит, говорит, где твой брат Авель? Он ведет себя, как будто бы не имеет информации. И тот сообщает ему, а что я сторож, что ли? И потом Господь сказал, ай-яй-яй-яй, что ты сделал? Давайте я прочту об этом. Разве я сторож брату моему? 10 стих. И сказал Бог, что ты сделал? Видите, он говорит, я знаю, ты убил своего брата. Нет, Бог, эти фразы Бог не использует. Он говорит, что ты сделал? Он видит, как он говорит даже с сожалением. Это значит, что он любил их. То есть то, что было, это не стоило крови. Даже это то, что он перенес жертву, которую не приняли. Бог это сделал специально, чтобы переучить его просто, дать ему маленькие уроки, исправить его. Он любил их обеих одинаково. Поэтому он говорит с жалостью, говорит, ай-яй-яй-яй, что ты сделал? Дальше. Голос крови брата твоего вопьет ко мне. Кто сообщал Богу, давали свидетельство, что Каин убил своего брата? Кровь. Кровь Авеля. То есть сам Бог не сказал, я надзирающий все вижу. Бог всегда ведет себя так, как будто он не видит много. Он всегда ищет свидетелей. Он всегда ищет свидетелей. Или вещи, или люди. Или вещи, или люди. Поэтому, когда Бог открывается Яков на пути к Лавану, через сновидение, когда тот проснулся, что он сделал? Он взял камень и поставил свидетелей. Пусть это будет Дом Божий. И в будущем, когда Бог будет говорить с ним о Вифиле, он скажет, вернись туда, где открылся тебе, и где ты, положив камень, дал мне обет. То есть Бог всегда ищет, чтобы Бог, знаете, почему он так делает? Он не хочет выглядеть контролером. Что он все видит, что не делает шаг назад, все, он все. Нет, он идет себе, как будто он далеко живет. Он говорит, что ты сделал. А каменета, кровь твоего брата, свидетельствует, что ты плохо поступил с ним. Он говорит так, как будто и кровь сообщил, он как будто это не видел. И, конечно, вы знаете, тот завозмутился. Вот ты меня оставляешь теперь, не буду подпаливать кровом, ненавидишь меня, что меня убили. Он боится смерти. Вот. В будущем мы будем читать, когда Господь Иисус будет говорить о Каине, как о сыне дьявола. Каким образом? 2 человека, которые родились в одной семье, были воспитаны одновременно одинаково. Один может стать сыном дьявола. Проявление того, что он стал сыном дьявола, он не был сыном дьявола от начала. Он стал сыном дьявола. Венчает не начало,
венчать конец. Самый крутой верующий в Боге может быть стать сыном дьявола. Поэтому мы должны всегда нуждаться в милости Божьей, чтобы Бог сохранил нас. Он не был так от начала, он стал таким, потому что он стал творить дела его духовного отца. Что за дела главное? Человек-убийца. Когда будет говориться о Каине, всегда будет убили своего брата, человек-убийца. Но прежде чем стать таким, Бог сказал, грех приманка лежит у двери. Господствуй. Если он смог, он бы не стал человек-убийцем, он бы оставался человеком Божьим. И тогда родословие Адама продолжалось через Каина. Нам кажется, что нет, это так было задумано Богом. Нет, это была атака дьявола. Потому что допустил огорчение. Не избавился от огорчения быстро. И стали дверью. И после этого он стал творить дела сатаны. Кто творит дела сатаны, он становится его. Бог сказал, нет, не убью тебя, поскольку я Бог есть любовь. Хотя и ты уже человек-убийца, ну ладно. Я все равно сохраню тебя. Если кто-то тебя убьет, будет мстить за тебя. Смежди. Видите любовь Божия? Хорошо. Я думаю, что в этой главе мы можем прочитать чуть-чуть родословие Каина. Каин женился и родил детей. Некоторые детей родил, и они жили. И он жил недалеко от Эдема и развивал свой город. И потом Библия возвращает нас к Адаму. И познал Адам еще жену свою, и они родили сына, и нарекли ему имя Сиф. 25 стих. Потому что говорила она, Бог положил мне другое семя вместо Авеля. То есть это убийство сокрушил именно отношения между родителями и сыном. И он даже, вы читаете, он ушел, жил в другом месте. Сколько ему лет было? Сегодня я чуть-чуть занимался этим, я расскажу вам. И Сиф, это было как бы утешение, потому что они оплакивали. Они впервые увидели, что такое смерть. Они же не знали, что бывает, когда человек может умирать. То есть они оплакивали своего сына Авеля. Это было для них печаль. Это что-то новое, которое никогда не переживали. Это было потрясение для них. Поэтому, когда Сиф родился, мама была очень рада. Сказала, вот, другое семя вместо Авеля Бог воздал мне. И было для них как утешение. И написано, что Сиф также, у Сифа также родился сын, и нарекли ему имя Энос. И при рождении Эноса, когда Сиф вырос, тогда начали призывать имя Господне. Там появился тогда опыт молитвы. Потому что до этого люди как бы не имели опыта молитвы. И поэтому вы заметите, чуть-чуть есть родословие от Каина. И вы там призвать имя Господне не услышите. Но это пришло после Сифа. Сифа было утешение для этой семьи. И после Сифа, когда Сиф начал рождать, то есть он вырос, и написано, что они начали призвать имя Господне. Опыт молитвы появился. Что такое опыт молитвы? Люди начали призывать имя Господне. Почему они начали призывать имя Господне? Потому что жизнь становилась тяжелой. Бог сказал, в поте лица твоего. То есть много чего происходило. Порой сели, не могли пожинать. То есть был времена голод. Было много чего. И они поняли, что человек может даже убить своего брата. То есть когда зло вошло на землю, они поняли, что если Бог не будет опять общаться с нами, как Он общался с нашими родителями, то есть Адам и Ева, мы не выживем. Потому что они увидели, что такое смерть. Все. И тогда они начали призывать имя Иеговы. Аминь. Теперь мы идем дальше. 5
5 глава. Здесь идет как некое резюме. Вот родословие Адама. Здесь будет еще некоторые откровения. Когда Бог сотворил человека по подобию своему, по подобию Божьему сотворили его. Кого? Человека. Мужчину и женщину сотворили их. То есть по сотворению мужчина и женщина это человеки, которые сотворили Бог одновременно. И он благословил их обеих и нарек им имя человек. То есть человек не только мужчина, человек и женщина. Переведен сотворение. Теперь Адам жил 130 лет и родил сына по подобию своему, по образу своему. И нарекли ему имя Сиф. Это то, что мы уже читали. То есть вы видите, о Каине и Авеле уже не говорится. То есть сразу говоря об Адаме, сразу говорят о Сифе. И написано, что дни Адама по рождению Сифа было 800 лет. Когда Сиф родился, я правильно понимаю, дни Адама по рождению им Сифа было 800 лет. И потом Адам родил сынов и дочерей. То есть когда Сиф родился, а Адаму было сколько лет? 800. А когда вообще Адам родил Каина и Авеля? 130. И хорошо. Адам жил 130 лет и родил сына по своему образу Сиф. То есть, когда Сиф родился, Адаму было 130 лет. Но тут написано, Адам жил 130 лет и родил. То есть, жил и родил. То есть, 130 лет он родил. Вы со мной? То есть, Сиф не родился, когда Адам было 800 лет. Сиф родился, когда Адам был... Откройте Писание. 5 глава Бытие, 4 стих. 3 стих. Адам жил 130 лет и родил сына по образу и подобию своему, и нарекли ему имя. То есть Сиф родился, когда Адам сколько было? Это значит, что Каина и Авель родились до этого. Скорее всего, было 60 лет или 90 лет ему. Почему? Потому что не в 5 лет они принесли дар Богу. То есть, они родились, скорее всего, когда ему было 60 лет. Поэтому, вырастая, примерно 40-50 лет, они убили друг друга. И спустя несколько, может быть, 2, 3, 5, 10 лет, опять она забеременела и родила Сифа. То есть, по рождению Сифа, Каина, скорее всего, было 60, 70, 50 лет. Потому что по рождению Сифа, третий ребенок, Адам, но по нашей хронологии. Конечно, я понимаю, что когда они жили в лесу, в саду, они жили там долго. Они то, что сотворены, и завтра упали. Нет, они жили там долго. Поэтому это не истинный возраст его. Это истинный, это возраст, когда уже люди, с чего-то надо начать. То есть это не истинный его возраст. Я думаю, что он жил несколько тысяч лет. Это не истинный его возраст. Но относительно, то есть когда ему было примерно 130 лет, они родили Сифа. Значит, до этого они родили Каина, потом Авеля. То есть Авеля нету. Скорее всего, когда Сиф родился, Каину было уже примерно 50-60 лет. Почему я об этом говорю? Точно там не написано. Потому что когда будете читать до этого 4 главе в середине, там написано, что Каин женился и начал тоже рождать людей. И вопрос всегда звучит, а откуда он взял жену? Вот поэтому мы чуть-чуть считали, кто когда родился. Вот тогда все сходится. Это значит, то, что написано в 4 главе, произошло позже 5 главы. Это там написано, после рождения Сифа, да, после 130 лет, после этого они стали активно рожать. Кто? Адам и Ева. Сыновей
и дочерей. Поэтому Адама и Ева было много детей. Ну, там же написано сынов и дочерей. Активно. То есть, скорее всего, Каин женился на сестре, на дочь Адама и Евы позже. Потому что когда они родились, если сестра или дочь у Адама и Евы могли родиться, когда Адаму было, здесь 130, возьмем 150. Пока она вырастет до 30-40, значит, Каин уже будет примерно 100 лет. То есть Каин женился позже. Но в Библии это пророческая книга. Там теряется порой как параметры времени. Поэтому как бы в 4 главе говорится о Каине, который женился, а в 5 главе говорится о Сиве, который родился. На самом деле, если взять период времени относительно возраста, Адама, тогда мы понимаем добавление фразы «и родили сынов и дочерей». Значит, у Адама было не только 3 человека. У Адама было много детей. То есть одна из дочерей позже, встретится с тот, кто когда-то ушел из дома, наверное, о нем только слышали. И он женится, и они будут рожать, и тогда у него будет образоваться тоже другой город. Вот о чем идет речь. Понимаем, да? Хорошо. Но здесь суть не это. То есть жена, слушайте, есть некое объяснение такое, что Каин женился, скорее всего, это было, я слышал где-то, что это дочь сатаны. Сатана, наверное, тоже какой-то дух стал в плоти и встретил и женился. Потому что от Адама же никого еще не было. Но если почитать все более подробно и посмотреть возраст, тогда мы понимаем, что это не так. А другое объяснение звучит так, что, скорее всего, кроме Адама и Евы, Бог сотворил еще где-то других людей. Поэтому где-то они встретились с Каином. Но если все так, тогда теряется логика Евангелия в лице апостола Павла, когда он говорит, от одной крови произошел весь мир. Видите? Это написано в Деяниях апостолов. То есть эти теории могут звучать заманчиво, но на самом деле это не так. Это все неправда. Хорошо. Мы идем дальше. Когда мы будем читать дальше, там идет родословие. Родили Сифа. Сиф родили Эноса, 2. Энос родили кого? Каинана, 3. Каинана родили кого? Каинана родил Малелела, 4. Малелела родили Иареда, 5. Иаред родил Енох. Скажи Енох. Это ключевая фигура. Я буду говорить с вами об Енохе в будущем. И на Енох происходит переломный момент. Енох тоже родил кого? Мафусала. И Енох ходил перед Богом по рождению Мафусала. 300 лет. И потом Енох родил сынов и дочерей. У Еноха тоже было много детей. Но потом Бог оставляет все это и берет всегда только одного ребенка в семье. Понимаете? Это не значит, что других нету. Другие тоже знают Бога, они тоже молятся. Но по родословию Бог всегда берет только одного, которого он несет до Христа. Вы должны понимать. Поэтому спрашивают, откуда могли появиться, например, священники, куда убежал Моисей. Все святые же были только в Египте. А Моисей убежал от фараона из Египта и женился на дочери священника. А откуда священник взялся? Да люди были повсюду тогда уже. Потому что, вы видите, те рождали. Енох родил много детей. Но родословие идет только по Мафусалу. А потом Мафусала родили кого? Ламеха. Ламеха называется, Ламех означает
как кризис, да, полное опустошение. И работы людей на земле стали еще хуже. Земля очень, и природа очень стала противиться именно людям во времена Мафусала и во времена Ламеха. Именно Ламех в оригинале это имя, прообраз как бы кризис, то есть нету плодоношения. Вот. И после Ламеха родил кого? Ной. Поэтому вы читаете Ной, написано, что и нарекли ему имя Ной, сказав, он учит нас в работе нашей и в трудах руки наши при возделывании земли. Потому что была очень такая трудная периода сезона на земле. То есть Енох, видно, что надежда была. Скорее всего, в это период времени много дочерей рождались, да? А потом раз, Енох мальчик родился, сказал, вот он будет нам помощь, что боремся с этой землей, которая ничего не переносит нам. Слушайте. Енох это праправнук. Нет. Ной это праправнук кого? Еноха. Который будет читать в будущем. Енох был пророком. И он будет пророчествовать. Это пророчество будет именно цитироваться в Новом Завете. 7-й от Адама, который видел Господа. Вот вижу, как Господь идет в славе своей с тьмом ангелов, чтобы судить. Об Еноке я поговорю с вами в будущем. Удивительно, что книга Еноха не вошла сюда. Если он пророк, который и пророки, и апостоли, и сам Иисус цитировал, почему нам лишили такое удовольствие видеть и прочитать этого пророка. Я об этом поговорю с вами позже. Итак, поэтому то богоискание и праведность, которую вы находите у Ноя, это дядя Енох передали ему это. Потому что Енох был такой порядочный перед Богом и такой глубоко верующий, ходящий в духе. Бог сказал, иди сюда. Он переместил его в другое измерение для другой работы. И это, как часто бывает, что дети не всегда могут брать помазание, не всегда, редко, помазание и опыт веры от прямых родителей. Они чаще всего берут от бабушек, от дедушек. Вот, Енох оттуда и взял, как бы, как на апостола Павла, да? Как мы узнаем, что у апостола Павла на самом деле это благодать пришло от бабушек. Как и у Тимофея. Вот, именно Павел тоже говорит об этом, что твоя бабушка. То есть так часто бывает, что как Господь как бы компенсация. Чаще всего эти люди как-то прошли чужой путь. И Бог как бы как компенсация берет это долю помазания и сохраняет для внуков и правнуков. Именно эта доля помазания, порядочность перед Богом и глубоко веровать в Бога и ходить правильными путями. Ной унаследовал от Еноха. Об Енохе я поговорю позже, в другой раз. И потом вы читаете то, что мы знаем. Что Енох тоже родил Сима, родил Хама и родил... Теперь потерпите, мы будем заканчивать 6 глава, куда мы стремились. Мы читаем 6 главу. Вам становится понятно, откуда все началось? Конечно. Когда люди начали умножаться на земле, видите, теперь идет как бы общий обзор. Потому что там рождались сыновей и дочерей, там и рождались сыновей и дочерей, там и рождались... То есть люди начали умножаться. В 30 лет, 40 лет они уже начинали рожать, и они жили долго, по 90, так что дети были много. И мы читаем, когда люди начали умножаться на земле, и родились у людей дочери. Мы же читали об этом, да? У каждого рождались и сыновья, и дочери. И сыновья, и дочери. Тогда сыны Божьи увидели дочери человеческие, что они красивые,
и брали их себе в жену, какую кто хотел. Теперь вопрос. Что такое сыны Божьи? Ну, некоторые из вас знают это. Это выражение древнее. Всякая личность, которая спускалась с неба, был отождествлен с хозяином неба, который Бог. Поэтому там они еще не имели понимания о том, что Бог хозяин, а другие служители. Не было такого. Там понимание было, если эти личности живут с ними на небе, значит, они, скорее всего, его сыны. Вот. Поэтому есть сыны Божьи, а те, которые жили на земле, вокруг Адама и Евы, их назвали сыны человеческие. Вот оттуда идет. Это были ангелы. Когда дядя Енох нам объяснит, эти ангелы были на самом деле сторожами. Это были те ангелы, которые были сторожами именно в Царство Божие. Именно эти ангелы, но там не только ангелы. Ангелы — это общее слово. Там много духовной личности небесной входили туда. Это та группа, которая хвостом своим дракон или змей увлек с неба. Откровение будет писать об этом. Он вел торговлю с ним. В пророческом помазании слово торговли на небе ничего не продавали, не покупали. Это слово до сегодняшнего дня соблазняет много людей. Вот. Не будете покупать, продавать, если не будет члена. Это пророческое выражение. Речь не идет о реальной покупке и реальной продаже. На небе сатана этим занимались. Там написано торговля твоя. То есть эта речь идет о том, как он мог уговаривать хитростью. Люди говорят так, нет, я так думаю. Ангелы говорят так, нет. Вот, пока он не убедил их. И он таким образом увлек их с неба. Что такое хвост? Почему в Откровении используется выражение хвостом он спустил их на землю? Как это? Что такое хвост? По сути, библейской сути, сатана выглядит как человек. У него нет хвоста. Видите? То есть хвост означает искажение мудрости. Это хитрость. Уговорками. Он увлек их оттуда. Именно это тогда они упали на землю. Самый главный из них, он искал, как соблазнить самых первых людей Адама и Евы. То есть, когда мы читаем, и сыны Божьи начали видеть дочери человеческие красивые, это не то, что сейчас спустились. Нет. Они спустились, и они жили в Поднебесье и на земле, и ходили, исследовали землю, и думали, как же отомстить хозяину. Главный из них — это дьявол, который изучали все. Поэтому грехопадение Адама и Евы, убийство — это самое Авеля, и все плохое, которое происходило дальше. Это они были виноваты в этом. Но позже, в своей бесовском разуме, они начали обращать внимание на женщин в плоти. И они начали чувствовать тягу к ним. По идее, у ангелов не может быть сексуальной тяги к людям. Это инородное как бы чувство. Для них не может быть. Но, помните, я однажды говорил о силе греха. Когда совершается грех, у личности, согрешившей, может появиться способности, которые у него никогда не были. Может появиться мысли, которые у него никогда не были. А может даже распечататься в нем те качества, которые были запечатаны. То есть грех может превратить много чего. Что-то было белое, стало черное. Что-то было черное, стало белое. То есть грех — это прежде всего духовная сила. Поэтому апостол Павел в своей послании, он часто будет говорить о грехе, как бы о какой-то личности, с которой надо бороться, и который живет даже в теле. То есть грех — это какая-то сила, бесовская сила. Потому что грех — это некая мощь или энергия дьявола. Поэтому
когда они согрешили с дьяволом, позже они начали обнаруживать в себе какие-то эмоции и инстинкты, которые для них, для ангелов, от начала были чужды. И они поддались этим. И учитывая у них, что было еще глава, который вел их мудрости и хитрости, они решили хуже сделать на земле, испортить людей, почти что превратить их в себя, чтобы отомстить хозяину. Вы должны помнить, все, что делает дьявол, цель одна. Отомстить и доказать Богу, что я тоже крутой, как ты. И золото, день, который он манипулирует людьми, это ему не нужно. По сути, он ангел, природа ангельская. Эти вещи, они ему не нужны. Но он все это использует против царя. Дальше, мы будем заканчивать, потерпите чуть-чуть. Итак, мы видим, что именно из-за этого они начали выходить к женам. А как эти жены соглашались? Очень просто. У этих ангелов были способности одеваться в человеческое тело. И они функционировали именно как обычные люди. Но внутри они оставались павшими ангелами. И когда они стали жить с этими женщинами, эти женщины начали беременеть. Тут вопрос появляется всегда. Как ангел может носить человеческое семя? Или как личность имеет небесная природа, может носить человеческое семя? Этот феномен не очень понятный, потому что те ангелы, которые остались с Богом сегодня, они не могут, женщина физически не могут забеременеть от них, это даже невозможно. Но эти ангелы после грехопадения, у них много чего изменилось, и много чего появилось, которое им было не свойственно. Неудивительно, что в книге пророков, когда Господь будет говорить о кончине сатаны, и когда сатана будет лежать в огне в своей яме огненной, Бог будет называть его человеком. И когда Иисус, Господь, обратится к Петру, когда Петр уговаривает его, чтобы не идти ему на крест, он скажет: «Отойди от меня, сатана, ибо ты думаешь не о том, что Божие, а о том, что...» То есть сатана с его командой, они очень отождествили себя с людьми. Вот оттуда все началось. Поэтому у них появились способности совокупляться с женщиной физической. И написано: «И сказал Господь: не вечно духу моему быть пренебрегаемым человеком». Это означает, что до этого времени Дух Божий находился посреди людей. Может быть, не в людях, но посреди людей. Поэтому Господь говорит: не вечно Духу моему быть пренебрегаемым человеком. Это значит, что Дух Святой на земле что-то делал, приносил мысли, касался это совесть. Потому что если Дух Святой не приносил мысли, не побуждал людей к исправлению, не касался совести людей, чтобы они задумались, тогда Бог о Духе Святом не сказал бы. Он сказал: они пренебрегают его. То есть они не воспринимают его работу всерьез. Потому что они все теперь подались и стали просто плоть. Сказали: все. Но поскольку все на земле стали плоти, мне с ним нечего делать. Чем более я дал им Дух свой, который помогает, чтобы они справились, они пренебрегают, не слышат и не хотят знать. Все. Я истреблю всех. И написано, слушайте теперь, мы будем заканчивать. И написано: в то время были на земле исполины, особенно с того времени, когда как сыны Божьи стали входить к дочерям человеческим, и стали они рождать им. Итак, павшие ангелы плюс человеческие женщины, они стали рождать гибриды. Потому что это две природы антагоничные, разные. Поэтому симбиоз рождал получеловека, полуангела. Это та раса людей, которую Бог не планировал. Это гибрид. И цель этих павших ангелов и гибридов была то, чтобы
идти по нарастающей, потому что люди все равно будут стареть и умирать. А вот эти будут жить и жить. И доколе они наполнят эту землю своими детьми. Поэтому третья категория сынов змей – это исполины, которые вы увидите в лице Голиафа. Исполины сохранились. Поэтому это духовная вещь. Поэтому время от времени они могут влюбляться на землю. Поэтому, когда в книге числа Халев и команда приходят в одну территорию, хананейская территория, они возвращаются в депрессию. Кроме Халев и Иисуса Навин. Они говорят, нет, мы туда не можем идти, потому что мы там увидели сыны Энаковой. То есть это был народ такой, где эти люди рождались и рождались. Так что они в полноте не умерли. Слушайте, Бог отделил, теперь вы понимаете, да, внука, правнука Эноха Ной, потому что он был научен ходить правильно перед Богом. И сохранил его семью. И потопил и истребил всех. Так что и даже эти гибриды, они, будучи человеком, они утонули. Но будучи ангелами, павшими, они превратились в бесов. Поэтому второе поколение бесов вышли отсюда. Это те бесы, которые не могут сказать, что они живут миллионы лет. Нет. Это те бесы, которые не знают, как земля была сотворена. Это те бесы, которые мало чего знают. Вы теперь поняли? А те бесы, которые я говорю, первое поколение, которое было в первом потопе. Вот это потоп Ной становится второй потоп. Но по нашему пониманию, может быть, и до этого были еще какие-то потопы, даже Бог вечно живет. Но это становится второй потоп. Для Бога ничего сложного тут нет. Он это делал когда-то. Поэтому сказал, я решу этот вопрос. Он решил таким образом. И именно эти гиганты стали бесами второго поколения. Поэтому бесов на земле очень много. И те, которые были миллионы лет, первый потоп. И вот эти, второй потоп. Дальше. И после этого Ной со своими детьми стали жить. И когда мы пойдем дальше, мы увидим, что, а потом вы знаете все, как было, потом вода ушла, потом начали жить, жертвоприношения, которые теперь имеют место. Вот. И потом Хам обнаружил отца, который отдыхал, чуть-чуть напился, и вел себя неправильно. Потом рассказали братья, и братья проявили почтение к отцу. И после этого он проклял сына. Некоторые говорят, вот это Хам, после того, как они начали распространяться по земле, вот именно Хам попал в Африку. Там написано, что он раб всех рабов или братьев. Это означает, что люди не читают Библию. Когда вы прочтете дальше, 7 главу, 8 главу, 9 главу, вы увидите, что люди, где они жили? Когда люди начали опять умножаться через Сима, Хама и Иафета, где люди жили? И где они были собраны? И что они решили сделать? Видите? То есть они не распространились, как вы думаете, что там кто-то попал в Африку, другой в Китай, и он стал вот так. Нет. Нет, не было такого. Они все жили в одном месте. Они распространились, их было много, но они жили в одном месте, которое они решили построить башню. Видите? Конечно. Поэтому там не могло быть проявлено проклятие по расам или по национальности. Нет. Они имели один язык. Они понимали друг друга. Никто не был старше, никто не был проклят. То есть проклятие, которое Ной провозгласил, тогда еще не проявили себя. Конечно. И
Поэтому, видите, они начали строить башню, а потом решили сделать себе имя. Бог посмотрел, говорит, эта земля не успокоится. Они всегда конкурируют со мною. Сказал, ну теперь я не потоплю их, но я сделаю по-другому. Я рассею их. Да? И когда вы увидите рассеять Бог этих людей, Он не рассеял их так, как люди говорят, что Хам со своими сынами и дочерями ходили туда, в Африке, и Афета с своими сынами и дочерями ехали в Японию. Не было такого. Они были уже приплетены. Так что и внуки, правнуки, там уже много было, уже никто не знал откуда, от кого. И они были распространены сначала в той местности, где они были, а потом, потому как они умножались, начали распространяться города, потом страны, потом континенты. Аминь. Итак, заканчивая это, я хотел вернуться к одной спорной вещи, где говорится о том, исполины все были потоплены. А как-то получается, что и после этого некоторые люди могут быть именно эти категории сынов или семени дьявола, исполины, которые мы будем видеть в книге числа. Видите, бытие, которое мы читаем, и числа прошло много веков. Но вы увидите сыны Инаковой, а будет говорить о них. Как произошло? Очень просто. Это произошло из-за проклятия, которое провозгласил Ной. Когда сын согрешил. Просто там есть история, которую я сейчас не хочу брать время. Это объясняется в Левите и в числах, и в Второзаконии, где написано, если кто-то увидит нагота того, да, если кто-то будет спать со своей матерью. То есть именно вот эти схемы о смешенной крови и дало повод, чтобы дьявол именно принес опять это семя в Хам. То есть Хам не стал проклятым физически, как мы думаем. Стали рабом где-то, что американцы приезжали, покупали его. Нет. Хам нес, кроме обычного семя, стал открыть через этот грех, через проклятие, семя дьявола. Поэтому именно по развитию от него и появились опять именно это семя сатаны, которые люди как бы от утробы были инспирированы дьяволом. И рождаясь, их сердце склонно к злу. И рождаясь, развиваясь, они и физиологически были совершенно другими. По 5-6 метров. Очень большой. Когда народ при Моисее говорят, перед ними мы были как саранча. Как вы думаете, они были примерно здесь у них? Примерно здесь? Нет. Они были... То есть те люди говорят, что они были примерно по 5-6 метров, которые мы знаем сегодня. То есть они были очень большими. Но Голиаф были поменьше. Вот это, полугибрид не очень поменьше. Может быть, 3 метра. Но сыны Инаковой, о которых народ Израиля плакали, скажи, мы туда не пойдем, верните нас, они возжелали вернуться в рабстве, нежели столкнуться с ними. Они сказали, мы не сможем обдалить их, они съедят нас. Потому что они были очень, очень большими. Это та же раса, которая была, когда Бог потопил землю. Это называется сыны Инаковой. Это называется исполины. Это гибриды. Умирая, они становились бесами. И теперь мы видим, что только Бог может победить их. Аминь. Слава Господу. Итак, я постарался поделиться с вами откровениями и тайнами книги Бытия. Конечно, книга Бытия не здесь заканчивается, идет дальше. Но вот эта часть бывает самая сложная для понимания. Поэтому вникайте в это учение, взвешивайте это. Вы, конечно, будете вспоминать или услышать учения, которые чуть-чуть будут говорить по-другому. Но если вы будете испытывать их, вы все равно вернетесь к тому, что я говорил. Потому что это учение более
продумано, промолено, и пророки Божьи поняли, откуда дует ветер. Поэтому будем молиться, чтобы сны одинаковые больше не появлялись. Аминь. Чтобы семя змей становились еще меньше и меньше. Пусть Господь благословит вас. Аминь.